Август 44-го. Момент настал. Мы собираемся освободить Париж. Французы из 2-й бронетанковой и наша 4-я пехотная придут к утру. Значит, сегодня вечером выступаем. Прошла неделя, как мы остановили поезд. Наш взвод в Париже, работает с сопротивлением. Руссо и Кроули разработали план диверсии. Прямой удар по оккупантам. С помощью документов, добытых в поезде, мы с Руссо внедримся в гарнизон под видом нацистских офицеров. Сюда, джентльмены. Гарнизоном командует полицейфюрер СС Генрих. Он не нашел меня и взялся за моих родителей. Затем мужа. И, наконец, сына. Сегодня вся наша борьба, все наши потери обретут смысл. Сегодня мы вернем себе город. Гарнизон. Там есть свой человек, снабдит нас взрывчаткой. Мы взорвем ворота, и для вас это будет сигнал. Мы надеемся на вас. Ладно, ребята, готовимся. Крауты просто так не сдадутся. Думаю, раз выносим Пирсона, то вынесем и это. Я воевал с ним на Кассерине. Всем бы его храбрость. Недолго осталось, Мезами. Теперь лезем в логово к волкам. До встречи. Еще блокпост. Фашисты. Мы едем, мы едем. Скоро этот кошмар кончится. Если тебя остановят, твоя легенда должна быть идеальной. Итак, повторим. Ты Герда Шнайдер, военный атташе. Тебя прислал Герр Шпигель из разведки для безопасной эвакуации Генриха в Берлин. Не торопись, повтори свою легенду. У нас один шанс. Подкупить человека внутри стоило огромных сил. Надо его найти и обменять свой чемодан на его. Надеюсь, он смог добыть взрывчатку, которой мы взорвем ворота. Не переживайте так, майор. Это моя работа. После завершения операции я вас встречу перед гарнизоном. Кто послал? Шпигель. Да. Что бы ни случилось после обмена, ни в коем случае не выпускай чемодан из рук. Поздно отступать. Я все равно дойду до конца. Guten Abend. Papiere bitte. Danke sehr. Fahren Sie weiter. Die Papiere bitte. Und bitte reichen Sie uns Ihre Tasche. Bitte sehr. Ich habe Sie hier noch nie gesehen. Was ist der Grund Ihres Besuchs? Ich wurde aus Berlin hierher versetzt. Seltsam. Laut Ihren Papieren sind Sie hier, um Polizeiführer Heinrich bei seinen Reisevorbereitungen zu helfen. Beeilen Sie sich, Weitäbel, ich bin in Eile. Natürlich, mein Herr. Sie können weiter, Fräulein Schneider. Помни,
Тебе нужен Фишер. Он будет в серой форме офицера. Скажи мне пароль. Вахлен. Удачи. Weißt du, was sie hier will? Nein, ich habe Oberführer Dressler nicht gesehen. Tut mir leid, Fräulein. Der Zutritt zu diesem Treppenhaus ist verboten. Sie können die Hintertreppe nehmen. Halt! Kein Zutritt! Zeigen Sie mir Ihre Papiere. Tut mir leid, aber Sie haben das falsch ausgefüllt. Natürlich. Bitte sehr. Das Treppenhaus ist gesperrt und Sie haben keine Freigabe. Wie lautet Ihr Nachname? Ich heiße Schneider. Na gut. Gehen Sie zurück in diese Richtung. Würden Sie jetzt bitte gehen? Nein, ich habe Oberführer Dressler nicht gesehen. Entschuldigen Sie bitte. Ah, brauchen Sie irgendwas? Irgendwer hat mir vom Herbstlied erzählt. Wissen Sie, was das ist? Das ist ein Gedicht, das die Resistance verwendet. Davon zu sprechen kann Ärger geben. Zeigen Sie mal Ihre Papiere. Tut mir leid, aber das wusste ich nicht. Bitte sehr. Schon gut, aber wir müssen vorsichtig sein. Zu wem wollen Sie? Ich habe Befehle für Polizeiführer Heinrich. Ja, hier steht es. Reisedokumente. Sie finden Herrn Heinrich in seinem Büro im zweiten Stock. Vielen Dank. Gern geschehen. Kennst du sie? Haus ist nur für autorisiertes Personal. Bleiben Sie stehen und zeigen Sie Ihre Papiere. Ich habe Sie um Ihre Papiere gebeten. Da Sie Ihre Papiere nicht vorzeigen wollen, gehen wir nach unten zum Verhör. Würden Sie jetzt bitte gehen? Ich habe Ihnen doch schon gesagt, dass es hier nicht weitergeht. Ja, wir rücken in der nächsten Stunde aus. Verstanden. Wir schnappen sicher genug. Im letzten Brief stand, er wäre in Russland. Wie läuft der Krieg dann? Ihre Nachricht erhält. Solche Spione mit
Balkon ist zurzeit gesperrt. Hier nicht weiter. Die Schreibtische für Assistenten sind hinter Ihnen. Entschuldigen Sie bitte die Störung, mein Herr. Wie kann ich Ihnen helfen? Einer weiteren Nachtschicht aus. Ich glaube, ich habe schon seit einer ganzen Woche nicht. Haben Sie die Werke Valenz gelesen? Ja, das Herbstlied mag ich besonders gerne. Es ist auch einer meiner Lieblingsgedichte. Bitte hier entlang, Fräulein. Das würde ich nicht so laut sagen. Im letzten Brief stand, er wäre in Russland. Wie läuft der Krieg? Надо торопиться. Вы готовы совершить обмен? Нет, вы рано. А я уже опаздываю. Взрывчатка будет в портфеле, похожем на ваш. Меняться будем в оперативном пункте. Ведите. Нет, за мной следят. А вы можете добраться до кабинета Генриха на третьем этаже. А там срежете путь до северного крыла, миновав КП. Нас не должны видеть вместе. Идите и до встречи в оперпункте. Kann ich Ihnen behilflich sein, Fräulein? Ja, ich habe Reisedokumente für Herrn Heinrich. Ist er da? Nein, er ist momentan in einer wichtigen Besprechung. Sie können gerne in seinem Büro warten, er kommt gleich zurück. Ich habe Sie noch nie gesehen. Darf ich fragen, was Sie an meinem Fenster zu suchen haben? Verzeihung, Herr Kommandant. Ich wollte gerade nur etwas frische Luft schnappen. Ich bin Gerda Schneider. Ich komme aus Berlin, um Ihnen Ihre Reisepapiere zu bringen. Fräulein Schneider? Ich habe auf Ihren Auslandsstudium gehört. Es war in Cambridge, oder? Ja, das ist richtig. Wenn es Ihnen jetzt recht ist, kann ich Ihnen Ihre Reisepapiere zeigen. Da kommen wir noch sich. Vielen Dank. Danken mir sehr noch nicht. Fräulein Schneider. Если вы не будете строго судить, мы можем с вами перейти на английский, потому что, я уверен, практика ведет к совершенству. Питер, nehmen Sie das Blatt. Садитесь. Итак, Герр Грубер прислал вас подготовить мой отъезд. Я польщен. Да. Герр Грубер ждет вас в Берлине. Правда, фройлен Шнайдер? А я-то думал, что вас прислал Герр Шпигель. Ладно. Все меняется. Остается только привыкать. Вы такая серьезная. Давайте выпьем. За возвращение на родину. Французы друг друга стоят. Но, боже, как я буду скучать по их кухне! Берут овсянку, крошечную, певчую птичку, выкалывают ей глазки, чтобы она только жрала.
Потом топят в коньяке. Это гениально. Даже не знаю, почему я буду больше скучать. По вкуснейшему мясу. Или потому, как она медленно дохла. Но в одном я все же уверен точно. Смотреть, как извивается под моим сапогом твой сын, было приятнее всего на свете. Руссо! Товарищей. Это за моего сына. Это за меня. Vive la résistance. Die gewünschten Berichte aus Berlin sind gerade gekommen. Danke. Ich werde sie mir schnellstmöglich ansehen. In Ordnung. Schnapp den Spion! Was hat das zu bedeuten? Es fehlt Sprengstoff aus dem Munitionslager. Sie wurden zuletzt in der Nähe gesehen. Das ist doch lächerlich. Ich glaube, jemand wurde umgebracht. Egal. Zeigen Sie alle Ihre Papiere vor. Ja, wir rücken in der nächsten Stunde aus. So viele Gefangene wie möglich. Verstanden. Französischer Widerstand hat seine nächtlichen Überfälle verstärkt. Halt! Geben Sie mir sofort Ihre Papiere. Ist das Blut an Ihrem Ärmel? Ich fürchte, das ist Tinte. Heute ist einer dieser Tage. Legen Sie Ihre Aktentasche zur Inspektion auf den Tisch. Die Tasche wurde unten überprüft. Fräulein, Ihre Tasche! Sofort! На вас можно положиться. Все на ушах стоят. Что вообще, черт возьми, стряслось? Они поймали нашего шпиона. Вы успели поменяться? Да, взрывчатка у меня. Продолжаем задание. Встретимся во дворе, когда ты заложишь взрывчатку. Нельзя терять самообладание.
нужна помощь! Надо добраться до северных ворот и заложить бомбу! Скоро накроют! Доберись до ворот! На вас можно положиться. Все на ушах стоят. Что вообще, черт возьми, стряслось? Они поймали нашего шпиона. Вы успели поменяться? Да, взрывчатка у меня. Продолжаем задание. Встретимся во дворе, когда ты заложишь взрывчатку. Нельзя терять самообладание. На вас можно положиться. Все на ушах стоят. Что вообще, черт возьми, стряслось? Они поймали нашего шпиона. Вы успели поменяться? Да, взрывчатка у меня. Продолжаем задание. Встретимся во дворе, когда ты заложишь взрывчатку. Нельзя терять самообладание. И еще одну.
Аманда Дэниелс. Что-то не так. Надо выдвигаться. Не стреляй, пока ворота не откроются. Будь готов. Покажите им! Thank you.
Принцы все еще там. Надо с ними разобраться. Вот, держи. Руссон, опусти туда дыма. Надо зачистить школу, закрепиться там. Их подключение на подходе. Это дело. Зона чиста. Дэниел, Суслан, идите наверх, зачистите второй этаж. Мы закончим здесь. Лежать! Ложись! Чисто! Установим оборону. Немцы скоро появятся. Это лучшая точка для обороны. Подойдут? Бросай коктейль Молотова. Весь город отбивается! Мы справимся! Дальше по улице дым! Вот они! Целься в водителя! Остальным ждать, когда подойдут на выстрел! Пулеметы, открыть огонь! Гоним их от моста! Бросаю гранату! Кидаю гранату! Бросай коктейли Молотова! Бросаю гранату! Полетела граната! Шлек, и
Элис Дэнис. Вернемся к остальным. Превосходно потрудились. Превосходно. Справились. Виголь с войском входит в город. Похоже, мы все же отведаем шампанское и икру. Эй, Дэниелс, где та красотка, которой нужен симпатичный солдат? Прости, друг. Хотел тебя подбодрить. Вот так всегда. Город огней. Ну вот, хорошая новость, верно, Кроу? Назад пути нет. Франция вернула себе Париж. Но это еще не конец. Война не закончена. Да брось, Пирсон, пусть порадуется. Для этого есть Тернер. Я никогда не забуду, как мы брали этот гарнизон и освобождали Париж. Черт, кажется, даже Пирсон улыбался. Набрав такую скорость, мы прорвемся до самого Рейна.